Чтобы дом стал по-настоящему уютным и стильным, в его гостиной должен быть камин. Топовое решение для современных интерьеров – премиальная печь-камин Aston Senator. Строгий минималистичный дизайн слегка разбавлен ламповостью объемной ниши для хранения дров. Стальные поверхности камина покрашены в черный или белый, на выбор. Топка с футировкой и вермикулитом отдает много яркого тепла в комнату. За широкой панорамной дверцей пламя может неистово бушевать, либо мягко мерцать легкими сполохами, а эффекта горению добавляет вторичный дожик. Вы удивитесь, когда узнаете, сколько стоит Aston Senator. А выгодно купить этот невероятный камин можно на farnax.ru.